بسم الله الرحمن الرحيم يا حامل القرآن. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Дорогие друзья, продолжим урок по книге Муаллим Сани. И сегодняшний урок у нас буква мим с сукуном. Буква мим с сукуном может приходить в трех положениях. Первое – это идгам, то есть слияние. Правило. Буква мим с сукуном сливается с последующей буквой только при встрече с буквой мим. Например, «Валакумма аллази ат'амахум мин джу'ъ иннаха алейхим му'садах». Смотрим, друзья. Если после буквы мим без хараката стоит мим с харакатами, то первая мим слияется на вторую. Поэтому первую не читаем, а вторую что удваиваем. Поэтому стоит таштид. Валакум ма ат'амахум мин алейхим му'садах. И держим, читаем с гунной. Дальше. Признак идгама для мим с сукуном в Коране. Признаком того, что буква мим с сукуном находится в положении идгам, является отсутствие сукуна над мим и наличие таштида в последующей букве. То есть, первая буква, первая мим стоит без сукуна, а вторая стоит с таштидом. Это есть кораническая подсказка правила идгама. Второе правило называется ихфа, то есть утаивание. Правило. Буква мим с сукуном читается с утаиванием и назализацией, то есть звук гунна, только при встрече с буквой ба. Читаем примеры. Яумахум баризун. Смотрите, после буквы мим стоит буква ба. Мим читаем скрыто. Яумахум. На две огласовка держим. Яумахум баризун. Тармихим бихиджарах. Алейхим буньяна. Дальше смотрим. Признак ихфа для мим с сукуном в Коране. Признаком того, что буква мим с сукуном находится в положении ихфа, является отсутствие сукуна над буквой мим и отсутствие таштида в последующей букве. То есть первая буква, это у нас буква мим, стоит без сукуна. Пусто, видите, наверху ничего нет. И буква Б стоит без таштида. Третье правило буквы мим с сукуном является изхар, то есть ясное чтение, без изменений. Правило. Буква мим с сукуном читается ясно и без изменений при встрече с остальными арабскими буквами, кроме буквы мим и буква Ба. Читаем примеры. Алам яджидка. ألم تر هم فيها عليهم ولا وأرسل عليهم طيرا. Признак изхара для мим с сукуном в Коране. Признаком того, что буква мим с сукуном находится в положении изхар, является наличие сукуна над буквой мим. То есть буква мим стоит с сукуном. Вот это коранический сукун. Видите, на все эти буквы мим стоит сукун. Вот здесь тоже сукун. Вот здесь тоже наличие сукун есть. Значит, над буквой мим, если есть сукун, то читаем ясно.
ألم يجدك ألم ترى هم فيها عليهم ولا وأرسل عليهم طيرا и так далее. Главное, что во время чтения читаем, чтобы не сделали калкала. Некоторые так читают. Алама, алама, алама яджидыка. Нет, держим губы. Алам яджидыка. Алам тара. Вот так правильное чтение. А если так, алама, алама тара, это будет ошибка. На этом урок заканчиваем. Субханака Аллахумма ва бихамдик. Нашхаду ан ла илаха илля анта настагфирука ва натубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.